У цьому інтерв'ю молодший сержант спецпідрозділу Кракен, позивний ПКМ, Пулька фанат футбольного клубу Кривбас Кривий Ріг, представник колективу Браті. ПекЕМ розповів нам неймовірну історію свого бойового виходу, на якому ледве не загинув, та відповів на питання, яке воно життя з протезом Сань, ти людина, у якої можна сказати два дні народження, тому що ти вижив там, де було дуже складно це зробити. Але давай спочатку розкажи, як ти зустрів повномасштабку, де ти був та чому згодом приїхав до Харкова, який просто вбивали. На той момент я працював в Дніпрі і зустрічав її там. Ну, як зустрічав, її там не було, в принципі, так все з новостей. почему решил поехать в Харьков. Поехал я в Харьков где-то в марте, пока, ну, как и большинство, э, решил свои дела, что делать с семьей, отвез тех, привез тех, ну, все такие моменты по работе и так далее. И в момент, когда я понял, что там, получается, в первые дни парней постреляло, э, потом вот это прилет по УДА, и я как-то так сидел, сидел, думал, что там коллектив, парни, э, от 18 лет защищают, отстреливаются, делают все. А я такой лоб, здоровый, сижу, тут не могу понять, что мне надо делать, пока мой коллектив там. И пообщавшись, собравшись с мыслями, э, как раз Темыч э, Терри ехал в Харьков. И я, так сказать, на попутку был Блаблакаром с ним запрыгнул и приехал. Все были очень удивлены. Были как раз фразы типа, о, а что ты тут делаешь? Я говорю, ну вот так вот, собрался, решил, приехал. А у, те, у тебя был какой-то опыт в поводке с оружием? Единственный мой опыт владения оружием, это стрелял по банкам с травмата. И все. Опыта вообще никакого не было, от слова совсем. То есть я был один из тех, что не рожден для войны. Поэтому опыта от слова нет. Я чув, что у первой там недели хлопцы даже себе по ногам стреляли, бо не умели поводиться с поводить оружием. Ну что около такого, конечно, было. Ну как бы ни у кого вообще не было владения с оружием. Все пробовали, удивлялись, ну пытались на ощупь своими. И мы очень часто и много самодельно так, ну не самодельно, самостоятельно холостили. І хтось забував, патрон, патронники і так далі. Ну, все було без жертв. Так, да, такі случаї були, я думаю, це такое. Ну, це в основному всі вистріли, э, несоблюдение правил безпеки. Ну так, ну, да, такі слухи були, звісно. У тебе позивний Саня ПКМ. Я знаю, що кулемет видавали там здоровим хлопцям, ти такий є. Це з цим пов'язано. Вообще нет и близко нет я получу это такое знаешь прозвище больше от народа то есть я вообще не хотел быть пулеметчиком я вообще ничего не понимал в принципе в этом во всем деле я только научился пользоваться калашом на тот момент мы у нас получился первый штурм всем знаменитая так сказать первая ольховка и после этого штурма на, начали как-то уже делить нас на на пятерки на группы так сказать и в каждой группе должен быть свой пулеметчик, свой там гранатометчик и так далее. И моя группа была первая, кому дали пулемет. И мне этот пулемет вручили. А я все, что я слышал о пулеметчиках, это то, что они приоритетная цель, что они прикрывают отход. То есть шанс умереть у пулеметчика самый большой. И я думаю, я не хотел вообще брать пулемет. Но мне его вручили. И парни начали мне подкалывать, типа, о, Саня ПКМ, Саня ПКМ. Типа, сначала это переросло в шутку, типа, как когда меня видели, такие, о, это же Саня ПКМ. Потому что я, получается, из пацанов конкретно нашего отделения, нашей роты, я получил его первый. То есть у меня у первого был пулемет, и ни у кого больше. И вы их потом там с ленд-лизами, со всеми остальными начали выдавать. И вот так вот начали дразнить, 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 и потом... Парни, которые начали приходить уже, проходя КМБ и так далее, знали меня только как Саня ПКМ. И вот так шутка переросла в позывной, так сказать. Саня, была одна такая важная операция, на которой ты получил поранення, та, на жаль, оно привело до ампутации. Расскажи про цю операцию. Ну, операция началась, начиналась, как и все остальные. То есть, в принципе, мы сутками работали на полигонах, тренировались, тренировались, и потом в какой-то момент приходит сообщение, что вот, скоро будет э, боевка, так сказать. Шо, день начинался, как обычно. Проснулись, улыбнулись, собрались, э, приехали на точку. Э, пока там все были подготовки, мы где-то хорошую с недельку. Э, прожили по подвальчикам, ждали нашего момента час X. И когда этот час X настал, выдвинулись, сделали ну, неплохо свою работу, все, что от нас требовалось, сделали. Но, так сказать, территория была такая опасненькая, неудобная. И очень было много вражеских дронов. И под под один, конечно, когда мы уже все сделали, все красиво, снимались, нас э, Срисовал вражеский дрон и, так сказать, у нас началась очень хорошая дискотека. По нам начала работать минометка, по нам начала работать авиация, вертушки начали работать. То есть ну, такой были сладкой целью и там до леса надо было ну, там, пробежать метров двести. Мы начали выдвигаться и так получилось, да, что одна мина. Вот как говорят, свою не услышишь. Я услышал выход. Начал отходить в сторону, ближе к забору, и вот в этот момент услышал только «Баба!» Ну, взрыв. И все. Упал, очнулся. У меня ребята... Э, вообще, тип, я даже не понял, как это все случилось на самом деле. Получил, получил удар в спину, уже на полу. Все, вокруг меня парни поднимают меня, я не могу понять, что происходит. Начинаю идти, понимаю, что не могу идти. Типа, что одна нога уже не слушает меня. Я смотрю, а там у меня уже все штанина в крови. Ну, именно до колена. Вот у меня осколок залетел прям в колено. Но я еще как-то на адреналине. Меня взяли парни под руки. На адреналинчике начал. Ну, метров сто я, наверное, еще пробежал с ними. И потом понимаю, что у меня уже отказывают обе ноги. И, и, такой, и такой момент, я понимаю, что все. Типа я уже начинаю теряться. Я говорю, все, парни, конечно и падаю. Все, опять теряю сознание, опять парни меня как-то приводят чувство, но мы уже, благо, были в, таком, в серой зоне, то есть там в лесу. То есть нас очень сильно крыло, но куда, ну, типа, все мимо, слава богу. Да, и все, все остальное было, знаешь, такие флешбеки. Я закрывал глаза, просто прилеты. В основном от прилетов я и просыпался, наверное, потому что настолько рядом иногда падало я один момент, который не забуду. Это я, получается, лежал под деревом в момент, когда работала вертушка. И, ну, меня парни положили и сами рядом лягли, потому что ну рядом очень сильно ложилось. И после вертушки, как я понял, начал работать следом миномет. И в этот момент я, получается, лежу, просыпаюсь и вижу, как просто взрывается верхушка, кронка дерева просто взрывается и все вот это начинает падать. Парни начинают э -э Падать на меня, прикрывать своим телом, типа, чтобы еще какие-то деревья на меня не упали, чтобы еще. Вот это такой экшен был. Дальше я все. Я начал терять сознание, потом просыпаться, потом терять сознание. Ну, короче, я там, пока меня эвакуировали, раз 10, наверное, э, терял сознание. Самое смешное было, что меня вот так вот несут. А там еще прикол в том, что до нашей позиции было еще минное поле. Но настолько тонкое было, что там ну, одному человеку пройти вот, вот так вот надо, ходить, знаешь, типа очень тонко. И меня парни несут и начинают, ну, там, я уже все очень-очень-очень не в хорошем состоянии, и они начинают меня как-то подбадривать, говорить, там, вот медевак, там, 100 метров. 50 метров, 10, вот уже за холмом, мы его видим. И встречают медика, с, то ли с другой роты, то ли с другого подразделения, который там помогает какую-то оказать помощь. И говорит, ну, он скоро у вас отъедет, потому что до Медвака тут еще 2-3 километра. И я такой, сколько? А я уже начал верить, что вот уже сейчас Медвак. И ну и опять отъехал, и вот так вот начал включаться. Ну, это было такое. Сейчас это вспоминается по-своему с улыбкой, так сказать. А да-да, это, ну, я не знаю, я очень сильно благодарен парням, которые вытащили. Потому что если прям так подробностях все рассказывает, там такой блокбастер, ну, это то количество прилетов, насколько они рядом ну, ложились, то как парни меня вынесли, я же по той минной дорожке, 100 килограммового кабана, то есть в шестером, меняя меня вот так вот, ну это, это на самом деле героизм, это, типа, я очень сильно им благодарен. Сколько времени прошло после ампутации, чтобы тебе поставили протез? Ну, в принципе, после ампутации прошел год. Вот недавно была, так сказать, годовщина. А что поставили протез, ну, это индивидуально за счет того, что как у кого заживает с заживлением. Я, у меня, получается, я был ранен прошлым летом, 4 06 и уже в конце августа, там, в сентябре, меня выписали из больницы, и я уже начал, так сказать, э Предподготовка к протезування, Там все одно потрібна ну, ку ку куча моментів в плані, як формирування культу, е е все. Ну, коротше, там довга підготовка. Ну, в принципі, мне сам протез вже то в декабрі. А які у тебе перші враження були, ось, коли вдягнув твої перші думки? У меня первые вообще мысли, я думал, что не, не существует таких протезов, это биомеханика и так далее. Я вообще думал, что, знаешь, будет палка, как у пирата. Я, ну, я же не понимал, что есть, что, как, на каком уровне сейчас протезирование. Я лежал и думал, блядь, буду вот это с этой палкой это ходить, как пирату, так вот. Ну, потом, когда я уже позна... меня познакомили с протезными центрами и прочим, я начал углубляться в этот процесс и понял что сейчас такие протезы, что на самом деле, ну, есть люди, я даже, ну, я не та же, я видел людей, которые. Там, конечно, у них чуть-чуть больше ноги осталось после там ранения или там, с рождения, то когда они в штанах разницы почти нет, что есть протез, что, ну, типа, там, что его настоящая нога, то есть сейчас протез уже на таком уровне, то есть когда я это все понял, я как-то так, как отлягло от души, и надежда, конечно, была, что все, сейчас вот, мне одевают протез, и я все, сразу же побежал, я думаю, так у многих что, все одевается, идет там что-то, что непонятного, но когда ты одеваешь протез, там столько нюансов, столько моментов, просто вплоть до поверхности пола и так далее, ну. Это все поправимо, все так, сказать, приходится опытом. опытом. Слушай, много людей у всему шукают минуса. Сможешь найти плюса протезу? Протез. Я один из тех людей, который во всем только ищет минуса. Я настолько э, негативный, а вот пессимист, что и найти мне плюса в протезе это очень будет тяжело. Единственный протез, это то, единственный плюс, это то, что хоть какая-то возможность вернуться к полноценной жизни, хотя бы ходить. То есть но ну, протез это не приговор то есть, на самом деле если с ним ну, от, ответственно подходить к реабилитации ко всем этим моментам подготовки держать себя в форме то ну, люди и на горы поднимаются на протезах конечно у них ноги не устают многие скажут но все же это даже ну, по ступенькам подняться это уже на самом деле чистое занятие поэтому все возможно то есть, плюс протезы это то что замена ноги, хоть какая-то замена ноги, то есть вернуть себе полноценную жизнь. Я бачу, что ты уже спортом занимаешься, а ты даже на змаганиях выступаешь. Расскажи, что это за змагания? Из спортов я для себя на данном этапе выделил два. Это джиу-джитсу, как оказалось, очень адаптивный вид спорта. Очень... Он помогает как и в реабилитации, то есть по физике, так и просто вот, в Киеве открылась ТМС-хаб. Его открыли также ветераны. Э, ветеран э, еще с 2014 года э, Артем Грот. И я вот увидел, э, что там для ветеранов, так сказать, конкретно, э, как сказать так правильно, направление, э, уклон больше на ветеранов. То есть э, подход будет э, конкретно... По ампутированным парням так сказать и ну решил попробовать и понял что это очень круто очень э, заходит э, почувствовал ту же самую усталость э, знаешь как и э, как до этого как до ранения после вот тяжелой тренировочки почувствовал как-то заново живым вот это вот этого не хватало во время всей всей э, всей реабилитации в принципе ну, там занимаешься какой-то физкультуры но ну, прям такой усталости прям такого ощущения класс не было, вот начал э, очень плодотворно там заниматься и вот были недавно первые соревнования, это был такой чемпионат Украины ТМС, где я, где мы там еще с одним парнем тоже с ампутацией открывали так сказать первую категорию пара джитсу, это конкретно с, с ампутациями такая категория и, а среди полноценных двухногих я занял второе место. И это там аж прям замотивировало еще больше заниматься плодотворней. И, а второй вид – это плавание. То есть плавание – это тоже чудо-спорт, чудо который неважно. Две ноги, одна нога, то есть можно заниматься. Так же само помогает в реабилитации. И также были соревнования Ocean Man, где наша команда залез на волю там э, принимала участие, то есть я на одной ноге проплыл там, 2 километра, ну, то есть это то, так же самое мотивирует все вот эти достижения по чуть-чуть, по чуть-чуть мотивируют и ты чувствуешь себя ну как раньше, то есть не ощущаешь того, что у тебя там что-то отсутствует, то есть все весь вот этот адреналин, все вот, эти, все вот эти эмоции они возвращаются и оно мотивирует тебя заниматься еще усердней. А если бы еще были какие-то, еще чем-то занимался, ну, то есть по, по можливості. Слухай, у тебе є друзі, наші спільні друзі, у яких, так скажемо, чувство гумору, ну, таке собі. Як ти відносишся, коли над тобою, так скажемо, шутять? Ну, у них не виходить так шутити, тому що я їх опережаю. Тобто, я, ну, я нічого не маю проти чорного гумору, і якщо він десь уместен, я найперший, хто вистрілить якусь нормальну таку шутечку. Тому Поначалу, да, поначалу я еще не мог с этим свыкнуться, не мог, так сказать, привыкнуть к этому, и все так с осторожностью, типа, так, смотрели, ну, типа, как-то реагирую я на это, не реагирую, то есть, все было, а по чуть-чуть, по чуть-чуть привыкаю к этому всему, живя с этим, я уже сам начинаю, там, такие периоды выдавать, что иногда парни такие, да, ну, все, хорош, ну, все, ну, ну не надо, ну, мне уже неловко, ну, как, ну, все. нормально. Пошутить над собою. Якщо це типа еще и смешно, то всі приветствують. Сань, наша країна ще не дуже готова до великої кількості ветеранів. Що тобі бракує? От є щось таке? Ну, мені не вистачає ноги своєї, а із такого. Ну, все-таки по чуть-чуть. страна начинает все-таки включаться в этот процесс. Конечно, в некоторых моментах очень халатно за счет того, что эти пандусы подняты слишком высоко, то есть зайти, ну, подняться по ним вообще типа, нереально. Иногда вот у меня был случай, когда выключали свет, эти блокауты, и на пандусы вот эти ставили генераторы. То есть, ну, с одной стороны я понимаю, с другой ну типа, и, и как к вам подняться, то есть ты поднимаешься на пандусе и финишная прямая у тебя не дверь, а генератор, то есть такие. Но ну, люди люди в принципе еще не готовы, не то что э, страна. А из такого чтобы, ну они по чуть-чуть хоть и включаются, но проблемы и остаются это бордюры э, бывают такие трехметровые, на которые попробую еще залезть, я не понимаю как ребятам с инвалидными на инвалидных колясках и дорога. Так же самая не дорога, по которой машины едут, а по которой люди могут ходить, она так же самая, бывают такие ямы, что приходится обходить по траве, потому что ну, ты проваливаешься на такие перекосы, то есть невозможно и пройти. Вот, такая, вот такие, на данный момент такие две беды для себя выделил. У тебя была неимоверная история, трапилась у в Киеве, так? когда ты шов, и на тебя напала бабка. Можешь рассказать версию истории? Ну, Эта история, конечно, так сказать, на миллион надолго. Такой и смех, и грех. Не помню, какого числа, какого дня. Но точно помню, что это было сколько получается? 9 утра. Я шел на тренировку по плаванию. Вышел. Начинаю... А у меня только... После вот этого нового протеза я еще к нему особо начинаю привыкать, и шел я еще на костылях. То есть две руки были у меня заняты, я иду, в портфельчик все, иду, капюшончик одел, помню, как было прохладненько. И из угла выходит бабушка. Это, это любовь, наверное. Но я ее надолго запомню. Выходит, конечно, к сожалению, бабушка была такая. Чуть любила покрутить дули голубям, то есть была в пальто с плюшевым медвежонком, но я как-то не обратил внимания, иду и смотрю, ну иду дальше себе, смотрю, она меня смотрит так, очень пристально смотрит, я думаю, ну ладно, ну я ж понял, что чуть, -чуть бабушка болеет, иду себя дальше и просто слышу, у тебя же материться нормально, ну, она, можно, потому что, ну или запикаешь, она будет, больше запикаешь, потому что там надо рассказывать все в красках, только я ее прохожу, слышу в спину, ты инвалид, инвалид, ну и ну по факту, ну что, иду себя дальше, и тут такой заряд, чтоб ты сдох пидорас. Я я останавливаюсь, я в ступоре, мне смешно и грустно одновременно, то есть я не могу понять, я вот так вот оборачиваюсь, и она начинает перебегать дорогу. Я смотрю за ней, ну типа, что происходит. Только она люди ходят, все как обычно. Она перебегает дорогу, я на нее смотрю, и она вот так вот, чтоб ты сдох, пидорас, второй раз. Я у меня просто начинается смех, потому что это больше растерянности. Я не понимал, что мне делать. То ли достать телефон снимать, то ли идти за ней, типа, что происходит. И она вот так вот поняла, что все, за ней никто бегать не будет. Далеко она, ну, что все нормально. И давай, чтобы ты сдох, пидорас, тебя нельзя лечить, ты калека, я тебя убью, чтобы ты сдох, тварь, пидор. И вот так вот начинают. Я просто начинаю стоять на другой стороне улицы и просто смеяться. Потому, потому что это просто на ну, той хит. Да, начал все, пошел, пошел ты потренировался. Ощущения были такие двоякие, мне и смешно, и грустно потренировался. И после я так иду и понимаешь, а вдруг она там стоит. И я начинаю выходить из тренировки, мне аж страшно. И начинаю оборачиваться, смотреть, нет, не выйдет ли она опять сейчас из-за угла. То есть, и в тот момент, на самом деле, я подзадумался о какой-то самозащите, на самом деле, потому что я, конечно, могу дать сдачи хорошо, но не так, как раньше. И за счет этого я понимаю, что сейчас это вот такой человек, а вдруг может в следующий раз там какой-то пьяный, буйный, может это будет компания, то есть и так далее. То есть на самом деле это даже в какой-то момент поучительная что ли история, что типа, ну да быть осторожнее, что не все так просто. Ну, все же, обиды я на бабульку не держу никакой. Просто это очень, очень, очень сильная история. Просто я кому не расскажу, все такие просто замирают. Ну да, такое было очень сильно. Сань, расскажи нам, какую историю, если взять пиццу мог за всю войну, что ты прошел, какая история для тебя была наиболее Все, все для меня, на самом деле, задачи, начиная с первой и моей так сказать, крайний были тяжелые, э, но все-таки в плане моральном. Я не буду сейчас говорить о ранении в свою ногу, потому что это это уже вторая, так сказать, тяжелая ситуация. Первая была, это когда мы были, работали под Донецком, и мы потеряли нашего друга, товарища, брата, э, Баяна Кирилла. И это, наверное, было в плане, хоть мы там... И долго пробовали, но это была самая такая тяжелая в плане даже морального составляющего, после которого, после которой долго все восстанавливались, потому что это была такая очень тяжелая потеря. паянчик был душой компании, так сказать, руль толпы, всегда где он там и праздник, всегда подымал настроение, всегда ну, молодой, спортивный, перспективный парень, там, цвет своей нации. И вот когда мы выходим на задачу, все там жмем руки, обнимаемся, типа все, все будет хорошо. И в конце этой задачи ты понимаешь, что вы уже не в полном составе выходите, что один и погиб, и это очень тяжело. И кстати, не знаю на выход этой, этого видео, я надеюсь, что уже петиция будет подписана, что сейчас идет э, петиция на звание героя Украины, парню посмертно. І поэтому я сподіваюся, що на данный момент выход этого відео воно вже буде подписано. А якщо нет, підпишіть. Потому що не стоит забувати тот факт, як говориться, ви только тільки тому, що хтось -то умер для того. Саню, у мене таке питання. Воно останнє, але дуже цікаве. Я чув таку фразу. Ось якщо я піду на війну, якщо мені відірве ногу, як мені... житы. Ось, можешь рассказать, как житы? Обязательно надо нужно найти чем-то чем себя увлечь. Потому что, вот как у меня, так же самое опять же по своему примеру, пока я восстанавливался, долго лежал, приходил, так сказать, в форму, в норму и соответственно очень долго оставался с мыслями наедине, и это очень сильно съедало. Очень сильно съедало. А когда вы начинаете более социализироваться, там, ходить на те же самые секции, где есть такие же самые парни и ветераны, вплоть до реабилитации, вы начинаете общаться, вы начинаете, так сказать, все познается в сравнении, вы начинаете чуть по-другому мыслить, кто-то может вам на правильный путь вас направить, то есть в первую очередь не закрываться в себе, а максимально-максимально социализироваться, и я думаю, все у вас будет хорошо. Я говорю, главное не паниковать. Ну, как, как говорил один хороший психолог, зато живые.